Суд США отклонил ходатайство Аблязова и Храпунова. Федеральный суд Нью-Йорка постановил рассмотреть по существу иски касательно хищения и отмывания сотен миллионов долларов Мухтаром Аблязовым и Ильясом Храпуновым в суде. 29 марта 2021 года судья окружного суда США Элисон Нейтон постановила отклонить ходатайство Аблязова и Храпунова и разрешить передать все 4 иска: присвоение, неосновательное обогащение, принадлежность собственности и иск в соответствии с параграф 5239 Закона и правил Нью-Йорка о гражданской практике, на рассмотрение в суд, сообщает пресс-служба Министерства юстиции РК. Также судья Нейтон полностью отвергла аргумент Триадау о том, что украденные у БТА деньги представляли собой серию кредитов Традесток, которые в конечном итоге были возвращены. Судья Нейтон отвергла этот аргумент, подробно рассказав, как Аблязов предоставлял фиктивные суды своим собственным подставным компаниям для обмана БТА. Данную комбинацию судья Нейтон назвала обходным путем: выплата суд от БТА за счет дальнейших похищенных у БТА средств. Мухтар Аблязов, бывший председатель банка, использовал свое влияние, чтобы украсть миллионы долларов через предоставление фиктивных суд контролируемым компаниям. Происхождение этих средств через лабиринт подставных компаний прослеживается до Триадау. Эти доказательства позволят разумному присяжному заседателю сделать вывод о том, что Триадау знала, что деньги были украдены, и помогла в их отмывании, приводит Минюст заявление судьи. Решение судьи Нейтана об отказе в удовлетворении ходатайства Триадау о вынесении решения в упрощенном порядке стало значительной победой, обеспечившей возможность БТА представить предъявленные иски против Триадау и доказательства правонарушения Аблязова и Храпунова вниманию присяжных в зале суда Нью-Йорка. Дело будет передано в суд. Точная дата будет известна позднее. Напомним, что судебное разбирательство Флототел в Нью-Йорке было инициировано Министерством юстиции Республики Казахстан совместно с АО БТА Банк более 5 лет назад по обвинению Аблязова, Храпуновых и их преступных сообщников в отмывании украденных денег в США. Аблязов похитил миллиарды долларов у БТА путем выдачи фиктивных кредитов, за что он уже был осужден в Казахстане и признан виновным судами Соединенного Королевства.